Автомобиль Hyundai i40 2016 года выпуска приехал к нам на эвакуаторе с посторонним шумом в коробке. И владелец правильно делает, что, заподозрив какую-то проблему, везет автомобиль на эвакуаторе, так как этим самым он может удешевить свой ремонт. Заглянем в коробку и посмотрим, что там. На первое, что обращаем внимание, планетарный механизм имеет уже на зубцах риски, из-за чего появляется звук. Вот так он выглядит в сборе. Вот он в разобранном виде. Его мы полностью меняем. Меняем обязательно фрикционные диски в комплекте. Обратите внимание на суппорт Underdrive. Он имеет уже выработку. Вот здесь ее, допустим, нету. И вот она пошла. Раз, риска. Нету. Опять вот она пошла полоса. Его мы меняем точно. Также обращаем внимание на насос, что насос у нас с царапинами. Насос обязательно шлифуем, полируем. Ну и сам привод, который входил в дифференциал, имел люфт и болтался. Будем обязательно менять домик дифференциала.